Вот этот швец сопливит. Здравствуйте, меня зовут Вадим Прядко, я ветеринарный врач и занимаюсь платным лечением коров, свиней, коз и овец на отдалении, или, как говорят люди, онлайн. Друзья, сегодня я расскажу вам о случае лечения телят с пневмонией. Ко мне за помощью обратился человек с проблемой кашля у телят. На момент обращения один теленок уже пал. К телятам 7 раз приезжал ветеринар, но, как писал хозяин, безрезультатно. Кроме того, это очень дорого. Его приезд обходился в $15, а 7 приездов это $105 и без результата. Я согласился помочь за сумму практически в 10 раз меньшую. И первое, с чего я начал, это измерение температуры тела. И она оказалась высокой. Кроме высокой температуры, у телят был кашель и сопли. Вот один бычок. Глаза слезятся. Вот этот швец сопливит. Ну вот этот, глаза слезятся у него. Так вроде бы аппетит нормальный. Вот это вот 3 дня подряд температура. И кашель, вот этот кашляет. Соплей нету, но кашель у него есть. Вот этот бычок тоже глаза у него слезятся. Поносит, не могу понять. Внимательно изучив историю болезни, а также историю лечения, я сконструировал протокол, который лучшим образом подойдет для этой ситуации, и не прогадал. Вот как отписался по результатам лечения хозяин. Здравствуйте, извините, что не писал вам вовремя. Жена была в роддоме, не успевал написать. С телятами все хорошо благодаря вам. Большое спасибо. Скиньте реквизиты, чтобы перечислить денежку. Также он прислал видео уже здоровых телят. Иногда люди спрашивают меня, почему ты не рассказываешь, что колол? Или даже такое бывает, что присылают мне протокол лечения и говорят, вот ваш протокол. Дали в такой-то группе, и он не помог. Дорогие друзья, протокол лечения – вещь индивидуальная и разрабатывается для каждого отдельного случая и при личном обращении ко мне. Конечно, есть какие-то заготовки, но это только основа, как, например, заготовка под пиццу. А дальше на эту основу вы наносите различные компоненты. И так же, как пиццы бывают разные, так и протоколы для лечения одного и того же заболевания бывают разные. Допустим, дам я вам, чем лечил в этом случае, а ваш случай другой, и вам не подойдет, а только навредит. И кто виноват? Конечно, я. Поэтому не вижу смысла говорить, чем лечил в каждом конкретном случае. И, конечно же, не рекомендую использовать якобы мои протоколы из разных групп. За них я не несу никакой ответственности. Я либо даю вам частные платные консультации, бывает, что и бесплатные при определенных условиях, либо консультирую у себя в школах, где человек находится со мной в контакте. Но что я вам всегда рассказываю совершенно бесплатно, так это как не допустить заболевания, чтобы потом его не лечить, тратя большие деньги. Так вот, что касается пневмоний у закупных бычков, то следует понимать, что телята с ферм могут быть заражены различными респираторными инфекциями, которые объединяют в комплекс респираторных заболеваний телят. И нужно либо настаивать на том, чтобы их прививали на ферме перед продажей, или же прививать у себя дома, так как часто болеют не только они, но и ваш скот. У меня были случаи, когда один закупной теленок заражал всех телят и коров в большом сарае. Также целесообразным может быть метапрофилактика пролонгированными антибиотиками и, конечно, создание оптимальных условий содержания и кормления, в особенности обеспечение белком, который является основой иммунитета, а также такими минералами, как селен, молибден, цинк и медь, и витаминами А и Е. Друзья, а если вам нужно больше информации о диагностике, лечении и, главное, профилактике респираторных заболеваний, обращайтесь за платными консультациями или вступайте в мою платную школу здоровья животных. В ней вы не только будете получать знания о здоровье вашего скота, но и на вот таких случаях из моей практики учиться не допускать собственных ошибок и, конечно же, бесплатно лечить своих животных. Берегите своих животных. До свидания.